Дезертир и сайт videogameplay.ru представляют. Ну блин, ну шеф, это за что? Давайте все займемся. Так. Нам надо отмутузить шефа и снять его броню. Это сделаем вот так. Отлично. Сняли броню, плюс сделали кровотечение, но к нему не уязвим. Да. Кроет аккорда. Ох ты ж. Коричневая нота, устрашающая коричневая нота, расслабляет и критик. О, майн факинг гад. Так, кстати, надо оживить его. И вот так. Отлично, раз и два. 57 тысяч у него осталось. Ну, кстати, я вам скажу. Так, power аккорд. Отлично. Так, и колыбельная, но он, скорее всего, к ним. Так, как только. Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow. I had a nice lance that she said, that she said, set up her. The maiden from Stoneberry, who is also your mom. Бонус к способностям, отлично. Оу, это было больно. Так, надо полечиться небольшим. А что это, кстати? Так, целебный эликсир, маленькая порция. Черт, его стошнило, ну фу, фига. А, еще не допадал. Ладно, пофиг. Так. Снять броню, броню, снять броню, снять броню. Или... Настучать. Настучать лучше. Отлично. Теперь у нас урон повышенный, это хорошо. Здесь еще буфанем один разочек. Оп. Теперь. Песня офигительности. Давайте. Так. Пока неплохо. Будет X2. Да, X2, отлично. Теперь урон способности повышен. Ух ты ж, надо его как-то при это. Так, во-первых, пьем целебный эликсир. И используем. Надеюсь, это хоть как-то помогло. Нет, он все равно использует этот предмет. Так, живем пока. На песню офигенности 3 я, наверное, не буду использовать. Хотя... Так, пофиг. Ладно, еще раз. Stoneberry Hollow. She didn't talk much, but boy did she swallow. I had a nice lance that she said set up her. The maiden from Stoneberry, who is also your mom. Okay. X3 теперь.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Тихо-тихо-тихо-тихо! Шеф, не делай этого, мужик! Шеф, оставь меня в покое! Меня шеф укусил! Таки укусил. Так, ладно. Я надеюсь, что атака в этот раз нанесет больше урона. Отлично. Давай, красавец. Прям супер. А, ты все равно ничего не можешь, поэтому сменяйся на Баттерса. А я тем временем долбану еще раз шефа. А, отлично. 10 тысяч осталось, мы почти его добили. Какого? Ну ладно. Так. Целебное сильное прикосновение. А стоит ли? Ну да, давайте похилим. Так, и вызовем мега Баттерса. Ничего так, 5000 урона. Еще себя похилили лишний раз. Правда, отраву на себя еще кинул, но это уже не важно, мы его добили. Окей, все отлично. 1 хп. Бедный шеф. Eons of torment are at an end, ruler of darkness. Okay, you know what? I'm not playing anymore. You have broken the rules of the stick, and for that I banish thee. I banish thee from space and We did it, dude! That was awesome. You did it. Your noble quest is at an end. And for all your deeds and all your time put into this, I hereby promote you to King Douchebag. Congratulations. Quickly, now let's get the stick back to safety before anyone can do. Douchebag! We've got him. We've got the Dragonborn. Dragonborn? What the? What? So it really is the Dragonborn. Just can't stop being a thorn in our side, huh? He has to stick a truth. How does this guy know you, King Douchebag? King Douchebag? Is that what you told him your name was? Why didn't you tell them your real name, Dovahkiin? You don't remember, do you? How we tried to find you? Look, that stick belongs with the Fighters of Zaron. Give it back. Fighters of Zaron? Boys, what's going on here is much more complex than that. This isn't the first time a UFO has crashed to Earth. You see, in 1947, a UFO crashed in Roswell, New Mexico. Oh, God. Oh, brother, spare us. Hang on a sec. A UFO crashed in Roswell, and a new government agency was created to investigate the paranormal. Our agency. Can we skip this? Like, hit the skip button or something? Oh, you don't want to skip this. Yes, we do. Whenever aliens are spotted, vampires run amok, our agency is there, and we have never lost a fight. That is, until 4 years ago, when we investigated a child. Yawn, yawn, yawn. A child who had an unnatural power inside him. I had orders from the president to secure the child so that we could harness his powers before our enemies could. But he slipped through our hands. The government wants the new kid for his farts? That's dumb. His farts? No! His amazing ability to make friends so quickly on any social network.
Before he was 5 years old, he had 3.2 billion friends on Facebook alone. Do you have any idea the power that kind of gift yields in today's world? It's time to come with us, Dovahkiin. Time to stop resisting and use your gift for your country. Is he really still talking? Are we so different, you and I, Dovahkiin? You have to do what the government tells you to do, just like me. We're all just pawns in their game. I'll admit you are fascinating. You have more power than any child I've ever come across, and yet all you seem to really care about is this. It must be very important. What does it do? Whoever controls the stick controls the universe, dumbass. Yeah, stupid. Controls the... But then... I wouldn't have to do what I was told anymore. I could... Idiot. I control the universe! Get back! Back, I say, all of you! I can do anything! Anything I want! I no longer need you, new kid! I control the universe! Твою мать! Damn thing! How does it work? Show me how it works! Yeah, right. Dovahkiin, why should we be on the opposite sides? Join me, Dovahkiin. Rule by my side. Rule. And you can have this all to yourself forever. I can offer you all! Just get me safely out of here! You can rule with this once again! You underestimated the character of the Fighters of Zaron. What binds us is more than that relic. And you failed to recognize the character of our alliance. Yes, and that friendship is more important to any of us than even the Stick of Truth. Dude, where are you going? Princess Kenny! At least one of you has some sense. You'd sell us all out? But why, Princess Kenny? Because Princess Kenny was born a half-orc, whose entire village was wiped out by humans and elves. Morgan Freeman? You see, when humans and elves lived together in the Forest of Hollow Falls, an elven queen fell in love with the orc known as Dandar, the first one to possess the Stick of Truth. They loved in secret and had a child. A beautiful little girl, a girl who watched as everyone she loved was killed in cold blood. And that is why she waited and plotted all this time to take the stick from you. For Princess Kenny is true heir to the Stick of Truth. Wow, that's pretty cute. Just one thing, Morgan Freeman. How come every time something convoluted needs explaining, you show up? Because every time I show up and explain something, I earn a freckle. Princess Kenny, come back here! Жесть. Так, у нас, короче, появилось новое оружие, которое нам выдали, еще что-то много чего. О, король жаба, принц воробей, рыба самурай. Так. Но у нас оружие, по идее, получше. Да. Поэтому лучше взять его назад. Все-таки эта корона была лучше. Доспехи плюс 10 от способностей, 130 брони. ...50 брони, идеальная атака уменьшает количество на 4. А где были перчатки этого рыцаря? 50 плюс 20 с использованием одноручным оружием. Вот, рукавица лучше. Ой, ужас. Так, а здесь нам ничего не дали, да? Да, здесь нам ничего не дали интересного. Пойдем к Лайду Дубайси, чё. Точнее, мы выполнили это. Well, can I interest you in some of my wares? Так. Чего? Добавляет 5 кровотечений при идеальной атаке? Ух ты! Что-то мне нужна будет сейчас тогда. Так, ну если 30 больше, когда уровень здоровья ниже.
Нет, неинтересно. Так, сейчас тогда поставим нашу палку кое-что получше. Фиг с ним с 250 уроном, зато будет сразу кровотечение от палки, плюс 5. Так, положить. Вот. Ну, идеальную атаку за палку сделать несложно. Твою мать! О боже, это жестко, ребят. На 2400 читов. Что за упоротость? Вот так вот. Ой, жесть. На, получай, Кенни. Вообще, X5 надо сразу ему было вкатить, но я тупанул. Так. Аниме воюет против аниме. И только аниме может победить. Давай. Давай, Баттерс, тащи, мужик. Высоси всю жизнь из него. Так. Раз, два, три, четыре. X5 кровотечение, отлично, все. Можно не париться. Теперь мне не обязательно вызывать Кенни. Три. Получай. Мать твою! Так. Пробуем, конечно, оглушить Кенни, но не факт, что у меня это получится. Да, он неуязвим к оглушению, но хоть атаку снизил. Так, способности. Здесь никакие нельзя. Целебные. Бла-бла-бла-бла-бла. Так, хорошо, будем просто бить. Бонусный урон праведности. Радуга мне ничего не сделает. Черт. Раз, два, три, четыре. Называется «Прощай, Кенни». Мы победили. Оу. Кенни, идиот! Твою мать! Твои друзья с тобой стоят. Офигеть, 6000 урона, да вы офигели. Она же меня чуть ли не с одного раза со здоровья сняла. Это принцесса Кенни, блин. Так, сколько щитов? 3000. Ну да, определенно от щитов надо избавить. Раз, два, три. Поехали. Так. Давай. Тащи, мужик, тащи, Баттерс. Щиты. Как раз, кстати, полезная штука в данный момент будет. Потом Баттерса можно выиграть. Воу-воу-воу-воу. Как-то это жестко было. Хотя нет, стоп. Надо еще раз.
У нее все равно очень много щитов у принцессы Кенни. Так, хорошо. 790, конечно, не так много, но все равно в идеале надо будет снести их. Так. Отлично. А, блин, я забыл кое-что использовать. А, какого хрена? Упс. Упс, я не увидел, что там надо нажимать, но ладно. Раз, два, три, четыре. Кровотечение X5, отлично, это мне придаст силы. Так, и мне надо сменить, наверное, Баттерса на кого-нибудь более интересного. Так. Да. Офигеть, она почти его убила. Кенни, получай. Фак, я ни хрена выполнил заклинание. Да, Кенни умер. Ты какого хрена? Какого хрена? Принцесса Кенни все оживает и оживает. Ладно, сразу на нее наложим эту атаку. Раз, два, три, четыре. Пируэт аккорда. Отлично. И теперь что-нибудь полезненькое. Давай вот это. Так, он попел. Теперь мы круче. Так, давайте двинем принцессе Кенни. На еще раз. Фак! Вообще тебя можно по-хорошему сменить бы. Так, колыбельная, но она не поможет. Да, давайте. Давайте сменим его на Кайла. У Кайла есть хорошее заклинание. Так, сами же мы должны выпить эликсир силы. И убрать у Кенни броню. Отлично, теперь наши удары станут намного сильнее. Это круто. Чертова принцесса Кенни. Сплоченность. Окей, баф. Отлично. Да! Мы убили Кенни. Опять. Какого хрена?
Сколько принцессы Кенни будет еще вставать раз? Мне почему-то кажется, что это последний, но я могу сильно ошибаться. Так, нет, стоп, первым делом. Раз, два, три, четыре. Отлично, все, кровотечение есть на нем. Сплощенность, давай. Бамс, отлично. Хотя он сейчас умрет, но ничего, я его подниму потом, если что. Раз, два, три. На! 12 тысяч урона! Так, нет, стойте, давайте полечим все-таки его. Не так много осталось порций. Ну, мало ли. Может, оно того стоит. Так, или... Да, лучше попробовать снести еще щитов. Два, три. Так-то лучше. Yes, drink your goo, Princess Kinney. You'll be invincible. Да ладно. Oh, no, you don't. Shit, I shanked it. Я промазал, это хреново. Нет, стоп, можно не использовать. Здесь тоже нечего использовать. Хотя, если я применю кое-что... Пошли эликсир силы. Отлично. Способности. Дождь. И нажимаем. Ай, черт, не та стрела! Ну, попробуем добить принцессу Кенни. Ну, ты хоть сейчас-то умрешь, Кенни, а? Да ты издеваешься надо мной. Так, хорошо, сейчас. Нам придется уничтожить Кенни. Упс. Да может, может. Все будет хорошо. Так. Шептун, Нагасаки. Удерживайте вниз, правой нужно частоту. Good work, Princess Kinney. Finish them off. Офигеть. Dragonborn must have farted on a princess's balls.
guys sure about this? There's no other way. It drove our friend to madness and nearly killed us all. What do you want to play next, dude? Screw you guys. I'm going home. Wow, what a dick. В общем, ребят, всем спасибо, кто меня смотрел. Это была серия South Park, на этот раз последняя. Я, в общем, думаю, что вам понравилось. По крайней мере, я на это надеюсь. В общем, в любом случае, всем спасибо, кто смотрел. Всем пока, удачи. И, к сожалению, я так и не нашел одну из миссий, которая там должна была быть. Я не знаю, где она, поэтому печаль, беда и все такое. Ладно, в общем, всем спасибо. Если я ее найду, я запишу ее отдельно в видеопрохождении. Все, всем удачи, пока-пока. С вами был, как всегда, Дес. Заходите на канал, подписывайтесь. Всем удачи.